Добрый день, меня зовут Юлия Левартовская, я руководитель сети фитнес-клубов «Априори» в городе Нур-Султан. Впервые наши двери открыл клуб 25 февраля 2009 года, и с тех пор мы продолжаем радовать и дарить возможность быть здоровее, красивее, сильнее жителям нашего города. К сожалению, в данный момент мы столкнулись с такой ситуацией, когда мы вынуждены были закрыть наши двери. И с 15 марта мы не ведем свою работу физически, как мы привыкли это делать и как мы любим это делать. Но единственное, что нам удается сейчас, это поддержать наших клиентов с помощью прямых эфиров, с помощью онлайн-тренировок. Мы все сейчас находимся в такой ситуации, когда мы практически обездвижены, нам не позволяется выходить на улицу, и это правильно, потому что мы вынуждены заботиться о своем здоровье, о здоровье наших близких, но вот эта обездвиженность, она не дает нашему организму вырабатывать достаточное количество эндорфинов, которые мы привыкли получать. Поэтому сейчас очень важно поддерживать себя в форме, хоть каким-то образом двигаться. И мы, конечно, с нашими коллегами запустили такой небольшой челлендж, когда мы выполняем каждый день определенный вид упражнений для того, чтобы поддержать себя в тонусе, в хорошем настроении, зарядиться энергией, для того, чтобы пережить этот непростой момент, в котором мы сейчас находимся. За то время, что мы закрыты для приема наших гостей, мы проделываем небольшую работу физическую в самом клубе. Мы сливаем воду бассейна, заменяем ее, обеззараживаем, готовим ее к новому сезону, к работе, проводим какие-то ремонтные работы в клубе до тех пор, пока не было вот этого жесткого карантина. Но, тем не менее, эта работа ведется, и как только снимется запрет, мы сразу же готовы будем принять наших гостей и оказывать услуги в полном объеме, то, как мы это любим, то, как мы это умеем делать хорошо. А что касается всей команды, то в данный момент мы работаем, безусловно, удаленно. С командой менеджеров мы каждый день на связи, регулярные планерки проводим для того, чтобы принимать какие-то решения, как же нам быть дальше. И несмотря на всю серьезность ситуации, мы впервые столкнулись именно с таким, что мы не имеем возможности работать не по нашей воле. Я хочу отметить, что это время новых возможностей в том числе. То, насколько стала работать наша команда креативно и готовы какие-то изобретать новые методы, это, конечно, непросто, потому что мы не знаем еще сейчас, как нам в новых условиях придется работать, потому что мы прекрасно понимаем, что спорт, это, вероятнее всего, не будет услугой первой необходимости, но тем не менее мы ждем наших гостей, и мы готовы предложить для них что-то совершенно новое, что мы сейчас обрабатываем и пытаемся соединить в целый настоящий проект совершенно нового качества. И тем не менее я убеждена в том, что такие ситуации могут повторяться и достаточно часто, но единственное, о чем нам стоит позаботиться, это о нашем здоровье, о нашем внутреннем состоянии, о наших внутренних ресурсах. И, безусловно, спорт — это один из инструментов, с помощью которого мы можем себе обеспечить вот это вот ресурсное состояние, когда мы можем поддержать свое физическое состояние, поддержать и усилить свой иммунитет, свое внутреннее эмоциональное состояние, потому что только это поможет нам обрести вот ту уверенность, тот стержень, с помощью которого мы можем справиться с абсолютно любой ситуацией. Дорогие друзья, жители нашего города, как только появится такая возможность, и мы готовы будем открыть наши двери для наших гостей, мы ждем вас у себя, и мы будем делать все возможное и невозможное для того, чтобы помочь людям стать здоровее, красивее, сильнее, уметь справляться с любыми трудностями наших сегодняшних реалий.